я говорила до замужества? Собак в доме не будет. И что это? Я подобрал его, когда мы работали за городом. Он был таким несчастным, таким потерянным. Он развалит весь дом. Я против. Развалит дом? Такой малыш? Он вырастет. Я с тобой, не бойся. Давай-ка примем душ. Посмотри, какой ты красивый. Назовем тебя Хатико. Хатико? Да, он тоже любит играть. Думаю, вы поладите.